Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Теперь с вами надо убиться где-то. Еще один отшельник. Если я и с ним подружусь, это будет вообще круто, очень круто. Метеорит. Метеоритный дождь. Хочу потерять свою машину. Я не хочу потерять. Тебя иди сюда ко мне. Давай, догоняй. Вот и я уже до своего вида дошел. Да чё он такой медленный? Что же это за фигня? Чё он такой быстрый? Сто ДНК дадут, если я с тобой подружусь, чел. О, ура! Еще один отшельник, ё-моё. Блин. Офигел. Ща. Так. Сейчас я подружусь. Да иди сюда, ну это уже бесит чуток. Ура, он заснул. Он того сейчас убьет. Давай еще раз, быстрее, быстрее. Ура! Вообще, у меня 2 отшельника и один мой и двух. Так, теперь мне бы найти этого монстра. Отшельника. Офигеть, да все, иди в жопу, ну блин. Офигеть, я потерял своих 2 отшельников.
И... Ну, новое опять гнездо. Сейчас я в него переселюсь. Наверное, буду заканчивать серию. Умпы-юмпы какие-то. Они еще плюс всеядные. Круто. Не бойся. Мои два отшельника. Зачем я на него напал? Не понимаю. Интересно, я могу как-нибудь опять найти этого, как сказать, отшельника и подружиться с ним опять же. Если да, то это будет очень суперски. Сейчас, наверное, я уже... Ух ты! Это как я растопчил. Все, сейчас редактирую и все. Поменяю, наверное, кисти. Вот эти. Внешности те же. Вот эти поставим. Плевок 4-го уровня. Будет он. Удар с разбега 3-го. Единорог будет, если я это поставлю. Щелочи. Ну, наверное, больше ничего и не надо. Да, ничего. Раскраску забыл, ну и ладно. Ну что, все, всем спасибо за внимание и, наверное, пока.